Мне просто всегда интересно было копаться в компьютерах, вот, параллельное кино. То есть, я банально не мог даже понять, как установить видеоигру с торрента. И я вот друга такой просил, он мне устанавливал, приходил, и вот мне всегда интересно было самому это сделать. Потом как-то, не знаю, просто стало интересно программирование, потому что я узнал, что можно зарабатывать хорошие деньги. И только из-за этого. То есть я пришел, там делал стандартное, но не прям, чтобы этим горел. А вот когда я смотрю видео по кинорежиссуре, как создавались фильмы, то есть ситуация со съемок, как кто-то импровизировал это вошло в мировую сборку киноцитат. И, то есть всегда мне эти истории намного интереснее, чем тоже кодирование компаса у меня так-то в руках нет, но вот я вот чувствую, что я иду по правильной дороге. То есть я понимаю, что может быть и такое, что я и в жизни не сниму фильма, но как-то мне очень хочется. И также я понимаю, если я все-таки его не сниму, то я останусь в этой сфере, то есть как актер, как оператор. И, ну, как постановщик. То есть меня безумно привлекает эта вся сфера искусства, поэтому хочу этим гореть. Но иногда, так сказать, фитиль немного убавляют и иногда перегораешь. Но безумно меня привлекает. Ну, в целом я предпочитаю такие игры, которые они дают тебе челлендж. Такие как Dark Souls, Sekiro. Вот сейчас играю в Cuphead, довольно такую э, интересную игру. Не с точки зрения геймплея, как оформление, под э, анимацию 30-х 40-х годов. И, ну, безумно она красивая, но такая сложная, что я не знаю, за две недели, в которые я в нее играл, я, наверное, не матерился так за 20 лет своей жизни. Поэтому. Да. Минусы у нее тоже свои есть. И также еще хочется, как актер на сцене, чувствовать, что ты можешь сыграть эту роль. То есть ты понимаешь, как ее разложить, ты понимаешь, э -э, из чего она состоит, и как ты ее сыграть. Пока у меня такого, к сожалению, мышления нет. Приходится, конечно, с опытом и с возрастом, но хочется вот уже в этом году это сделать.